Мы считаем, что Крым должен, должна поддерживать Россия, и Украина неправильно поставила себя. Потому что о какой дружбе можно говорить, если сразу региональные языки убрали? То есть для вас очень важен вопрос русского языка, да, чтобы было конечно конечно, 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 естественно, потому что наша молодежь, которая вот младше нас, они украинский вообще не знают. Кто, ну что программную. И многим, да, ему, многим он не нравится. Да и нам самим, как мы будем своих детей учить по украинским книгам, математику, вот это, невозможно. И мы, это невозможно просто. В, Ким, в так же не стояли, там в масках сразу стояли. У нас здесь все люди открытые. Мы выражаем свое Майдану, мнение. нас считают просто, что это руки. Да. А у нас считаются террористы. Теперь... У нас а терроризм и... сейчас в данный и... момент. говорят. И... Почему? Никто не и... Майдан, и... и... они наставили татар. И... Потому и... татары выступали и... здесь вчера. Ну, очень и... много татар, которые и за нас, да. за Россию. Не знаю, там своя формулировка. Да. Главное, чтобы власти Киева да. не вмешивались в наши, наши. наши. Там, чтобы она была в составе украинских да. не будет. То есть важно, чтобы вот эти должности и руководящие позиции принадлежали местным лидерам? Да, ну, что, что происходит, то заворушение народа. Думаю, что сказать, ну, порушать души людей. Души. Настраивать Людей, русских, українців, татар, один про другого. А хто настрає? Настрають ті, які вверху. Люди повинні бути людьми, не буде один другого. Не, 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 не повинен бувати. Не повинен буватися, але кров є кров. Я проти неї. Центральна влада України повинна була приїхати сюди і поговорити туди. Говорити відверто з людьми, з якими вони живуть, з якими повинні робити далі, то влада. Зараз в роблі, які ставлення до події в Києві, до Майдану. Люди категорично не підтримують, є, є різні Так, то люди... не підтримують ті, які не розуміють. Так? А я, наприклад. І багато людей зараз підтримують. Багато людей. Розуміли, що ці хлопці, які погибли, сотня, цих, там більше погибли, я скажу, що багато іщезло, десь немає людей, так багато іщезло. Но Але я рахую, що люди зараз, візьмі, що треба Владу гнати і в Києві, і тут, і всюди на всіх місцях. Которые... сегодняшняя ситуация, мы, э, ну вот я скажу о себе, я думаю, что так будут думать, наверное, процентов 80 крымских жителей. А те, кто не думает, они просто ну, может как вот, не понимают. Нас предали уже несколько раз. Первый раз нас предал Горбачев. Второй раз нас предал уже. Провел быстренько референдум, обещал тоже золотые горы. Кравчук. И я сейчас смотрю, идет просто волна предательства. Вышел. Теперь нас предал, извините меня, наш президент, который, как ни крути, сегодня действует. Сбежал. Как предал он своих этих самых э, беркутовцев, это вообще. Людей поливают там на палмах? Они стоят, оружие применить не могут. А То а, однозначно референдум, да? Что? Однозначно референдум. А да. мы от а другого... А что делать? Ведь уже сколько можно верить обещаниям, а потом... Скажем, мы вот, даже если примем конституцию вот ту старую, никто не, не гарантировал, что завтра мы проснемся с другой конституцией переписываем. Как Ее уже взяли.